Расскажите, пожалуйста, о том, как впервые вы пришли в нашу библиотеку, какое впечатление она на вас произвела. Ну, впервые это состоялось, конечно, на первом курсе университета, когда приехала в Ижевск, и в то время не было интернета, не было электронных библиотек, и все студенты, конечно же, постоянно ходили в Национальную библиотеку. Что запомнилось? Ну, конечно же, для меня, для деревенской девочки, я была шокирована одним видом. И когда входишь в библиотеку, в Ленинку, вспоминаю, там был огромный холл, мне показалось, что это дворец, потому что дальше Ижевска я никуда не выезжала, и мало того, и в Ижевске, в общем-то, до того времени мне не приходилось посещать такие дворцы, скажем так. Сейчас это, конечно, звучит очень ностальгически, очень печально, учитывая то, что у нас уже много лет нет отдельного здания библиотеки, она закрыта. А в то время, да, я в библиотеку входила как во дворец. И с удовольствием заходила в краеведческий отдел, конечно, с большой робостью. Но, тем не менее, там было всегда очень уютно, очень тепло встречали. Мне очень нравилось пользоваться каталогами. Это было сложно, потому что мы были не обучены, но специалисты терпеливо все очень объясняли. На это уходило много времени. А из самых ярких впечатлений, воспоминаний это, пожалуй, читальный зал. Мне там очень нравилось находиться. В то время все контрольные, все курсовые мы писали, естественно, от руки. Там были ряды с зелеными лампами на столах. Ну, вот это такая яркая картинка. Только вот сейчас перед интервью я подумала, почему я об этом никогда не написала какой-нибудь рассказ или эссе, потому что, скажу вам честно, там заглядывались на парней в очках, скажем так, но чувствовалось, что это умные мальчишки, студенты. Было какое-то общение шепотом, которое сейчас уже не встретишь. Ну, я не наблюдаю за последние годы, где бы так трепетно общались молодые люди. В основном все перешло в виртуальную реальность, так называемую. А то состояние, когда мы часами сидели в читальном зале, писали курсовые, и шум был только от перелистывания книг, ну, вот это, наверное, незабываемо. А скажите, Зинаида Кирилловна, из сотрудников библиотеки запомнился ли вам кто-нибудь? Могли бы кого-то отметить особо? Ну, в молодости я, конечно же, была, наверное, очень робкая и боялась даже элементарно узнать фамилию и имя сотрудника, но на всех я смотрела с большим уважением и восхищением, потому что в юности мне казалось, что образ библиотекаря — это такая скучная женщина в очках с култышкой на голове, да, и, не знаю, а здесь были очень симпатичные, красивые, стройные женщины, хорошо одетые, хорошо говорящие и на русском, и на удмуртском языке. А так позже я, конечно, уже узнала про Надежду Петровну Лимонову. Она проводила очень интересные, очень яркие встречи с удмуртской интеллигенцией. Вы упомянули мероприятия, которые проводились в библиотеке. Могли бы вы сказать, какие из них вам, может быть, запомнились, особо остались в памяти? Я упомянула про клуб «Край Удмуртский». К сожалению, в молодости... Ну, кстати, я, наверное, вам чуть-чуть подпорчу картинку, но у меня не одни добрые впечатления. Чуть-чуть позволю себе покритиковать, потому что я, наверное, случайно попала на одну из встреч, даже не помню, и она мне очень-очень понравилась, потому что там собиралась удмуртская интеллигенция, такой вот небольшой клуб, была какая-то интересная встреча, по-моему, с Мелькиной Васильевной Решетько. Но когда я попросилась на следующую встречу, мне сказали, у нас ограниченный круг. Вот, и как-то мне это показалось очень обидно, и я подумала, что мне надо очень долго расти, чтобы просто посещать этот клуб, да, не просто стать участником этого клуба, а даже в качестве зрителя надо заслужить такую честь. Чуть-чуть, наверное, задела, но с другой стороны это и мотивировало подружиться с ними.
А позже, конечно, я уже участвовала в этом клубе и в качестве участника, за что спасибо большое отделу. И, кстати, в 2015 году наша газета тоже отметила столетие, и у нас в течение года был целый марафон событий. Мне очень запомнилось мероприятие, когда Национальная библиотека, отдел краеведческой литературы организовали нам презентацию энциклопедии Удмурдуне, которая отмечена Государственной премией Удмуртской Республики и Российской журналистской премией «Золотая полка российской журналистики». Здесь тоже собралась творческая и научная интеллигенция, были очень хорошие отзывы. В общем, было замечательное мероприятие, за что я очень признательна. Давайте теперь поднимемся вот немножко на такой абстрактный уровень. Как думаете, какую роль сыграла Национальная библиотека, библиотека Ленина в жизни вот нашей республики и города за время ее существования? Ну, я даже не знаю, как это выразить, но с удовольствием прочитала на днях обращение удмуртской интеллигенции, да, на имя временно исполняющего главы Александра Владимировича Бричалова с просьбой восстановить национальную библиотеку. Я так понимаю, что ученые, литературоведы это понимают лучше меня, и, разумеется, тут вообще нет вопросов о роли книгохранилища даже, да, когда мы говорим о библиотеке в целом, я считаю, что это вообще социальный институт. И в дальнейшем мне бы хотелось видеть библиотеку не просто как книгохранилище, а как клуб интеллигенции, да, людей образованных, людей интеллектуальных. И мало того, мне хочется видеть это в комплексе, чтобы там был еще и литературный музей. Потому что на сегодняшний день в Удмуртии нет у нас элементарно литературного музея. Есть одна квартира, по-моему, Геннадия Дмитриевича Красильникова, а даже архивы писателей, они не собраны. Они находятся у кого-то на дачах, у кого-то в деревне, у кого-то в сельских библиотеках необорудованных. Поэтому мне хотелось бы, чтобы эту функцию на себя взяла Национальная библиотека. Хочется видеть большое современное здание, многофункциональное, интересное, красивое, куда хотелось бы приходить, потому что я знаю, что несмотря на то, что сегодня нет здания единого у Национальной библиотеки, она разрознена, раскидана по разным зданиям в городе, тем не менее она успешно работает, функционирует, она организует мероприятия, реализует какие-то проекты, в том числе социальные. Но, извините, когда надо перебегать через ухабы в какую-то серую комнату, куда больше 15 человек не входит, конечно, уже не тот настрой, и ты не знаешь, войдешь ты или мне скажут, как 25 лет назад, что, извините, у нас места ограничены. Но это критика не в адрес библиотеки, да, а скорее даже к руководству. Я думаю, что именно руководство должно решать такие глобальные проблемы. Вы являетесь дарителем года. Расскажите об этом поподробнее, пожалуйста. Ну, на самом деле, я, конечно, не ожидала, что меня отметят такой премией, я так полагаю, Национальной библиотеки. Да, мне вручили статуэтку «Даритель года» 2016 года. Разумеется, книги мы дарили не ради статуэтки, не ради диплома, а все случилось как-то само собой разумеющееся. Дело в том, что журналисты очень много ездят по регионам, и нам всегда дарят книги на финно-угорских языках в том числе. Библиотека уже была довольно обширная, но эти книги простаивали, если честно, в кабинете, потому что они не на русском, не на удмуртском языке. Но я знала, что такая потребность есть у студентов, допустим, да, университета, у других посетителей, и мы решили их подарить. Кроме того, я уже упоминала, в 2015 году издали уникальное издание, энциклопедический справочник Удмуртдуне, и мы с радостью дарим это Национальной библиотеке и готовы еще предоставить несколько экземпляров. Ну, в общем, все это происходит как-то
так, не то что в рамках, да, сотрудничества взаимного, а просто вот искренне хочется чем-то помочь коллегам. Потому что я считаю, что библиотекари, специалисты Национальной библиотеки — это наши коллеги и друзья. Зинаида Кирилловна, у вас длинный творческий путь. Расскажите, пожалуйста, немного о вашем творчестве и помогала ли вам в этом Национальная библиотека? Ну, я не могу похвастаться своим творчеством, оно довольно скромное. Да, когда-то я начинала с литературного творчества, это было интересно, но, видимо, журналистика поглощает все это. Мне также очень-очень сильно нравится журналистика, газетная работа. Я вообще не представляю себя без этой сферы. Но последний сборник стихов у меня вышел в начале 2015 года. До этого в 2008 году вышли книги 6 авторов из Удмуртии, удмуртских авторов на 4 языках: удмуртском, эстонском, русском, английском. Это по программе поддержки финно-угорских народов. И Национальная библиотека организовала замечательную презентацию. Конечно, не все могли прийти, но вот я помню, что присутствовало 3 автора. Кроме меня были еще Люза Бадриддинова и Лариса Орехова. Да, в общем, мероприятие, как всегда, было на высшем уровне.